А, нет, пошли. Сам ухвачусь. Готов?
Да. Нет, пищит тоже. Он тоже пищит, Да.
Да, эй! Слушай, знаешь, какие возможности есть у всех. Вот вообще вот 15 надо. Нет, нет, ну моторчик. Да. Бензин, конечно. А вы это что, моторчик слабоват? Ты что, эти быстро летали? Еле-еле. Или конструкция самолета не способна быстро. Понравилось на вертолетом садиться. Дело. Вы их сами делаете? Ну, сейчас. А? Тот дальний самодельный. А эти купили? Да.